С древнейших времен люди восхищались красотой плодов и цветов. Мастера пытались раскрыть их секреты на полотне, в шелках и на произведениях ювелирного искусства. Поэты писали и посвящали стихи и создавали легенды. Возьмем, к примеру, белую лилию. Она олицетворяет чистоту и невинность. В Древнем Египте ее образ воспевают в архитектуре и скульптуре и связывают с солнечным диском. Название столицы древних персов Сузы переводится как «город лилий». В античной культуре у греков и римлян лилия была связана с темой плодородия. Считалось, что этот цветок появился как и Млечный Путь из капель молока богини Геры. В христианской традиции лилию связывали со слезами Евы, изгнанной из рая. С течением времени этот цветок все больше связывают с образом Девы Марии, темой милосердия и сострадания, королевской властью. Задумайтесь, сколько смыслов и символов связано с одной только лилией.